Как бы именно ферма началась с того, что мы вернулись из зоны АТО и ну, будучи добровольцами в батальоне Захара Дудаева, у нас ребята, которые мусульмане, и они не едят свинину и вообще как бы желательно, чтобы мясо, которое употребляется в пищу, то оно должно забито со специальной молитвой. Поэтому мы решили, что нужно сделать вот такое подсобное хозяйство для батальона, чтобы ребята могли сюда приезжать, забивать животных для применения в пищу. Ну как-то все так началось сначала для батальона, а потом стали ребята знакомые, которые из других батальонов заезжать в гости. Ну и также и для них тоже все это будет. Потому что у нас и есть. И... Ну, как-то так закрутилось, завертелось. Теперь нам уже как-то места маловато. Мы планируем сейчас вот такой проект построить реабилитационный центр. нибудь в лесу выпросить кусочек земли и построить большой реабилитационный центр для Потому что государство не занимается реабилитацией военных, а синдром АТО это такая штука серьезная. На себе испытали вернуться к мирной жизни, а, ну, морально восстановиться, природа, животные эти лучше.